Михаил Лермонтов. Поверь мне, счастье только там, где любят нас, где верят нам. Пустое сердце бьется ровно. Была без радости любовь, разлука будет без печали. Грустно, а надо признаться, что самая чистейшая любовь наполовину перемешана с самолюбием. Любить? Ну кого же? На время не стоит труда, а вечно любить невозможно. Почему? Зачем? Откуда зло? Если есть Бог, то как может быть зло? Если есть зло, то как может быть Бог? Русский народ, этот старукий исполин, скорее перенесет жестокость и надменность своего повелителя, чем слабость его. Язык и золото – вот наш кинжал и яд. Стыдить лжеца, смеяться над дураком, просить взаймы у скупца, усовещивать игрока, учить глупца математике, спорить с женщиной – то же, что черпать решетом воду. Учите русский вместе с нами! Have fun with Russian!